Я никогда не видел войны. Я никогда не видел войны. Я читал о ней в книгах, когда научился читать, видел в кинофильмах, когда начал ходить в кино. Но впервые я услышал о войне из уст моей матери, отца инвалида отечественной войны. Я учился, носил солдатскую шинель, стал. Я думал, что знаю о войне все. Я ошибся. Я склоняю голову. Перед вами, Казара. В сорок году, когда мы взяли город Оршу, я получил там два письма от дядька и от сестры. Прочитал эти письма, в которых они сообщают, что казары сожжены, отца убили, мать убили, брата и сестру. Дядька хоронил их уже заживо сожженных. Много орудий, пулеметы, Привезли к нам казары много орудий, давай, пулеметов, стреляли, дороги позакрывали, все. людей всех начали, начали стрелять везде, в клубе, и по домах по и в церкви. церкви. И а потом и к моей хате подошли. Вошли в сени. Увидели сына и невестку. И там же невестку убили прикладом. Сына расстреляли на моих глазах. Переступили порог. И тут же выстрелили в меня. И ранили. А девчат на три дочери, и сына, и невестку, и внука, всех в хате расстреляли. Сына расстреляли при моих очах. Переступили порог. Я сейчас выстрелили на меня первую и поранили. А девчат, дочек, три дочки, и сын, и невестка, и внук, всех в хате побили. Позагонили, а с хаты начали снова вытягивать. По четыре человека выводят нас и расстреливать. Начали из сарая людей вытаскивать, по четыре человека и расстреливать. Я где стояла, там и упала. На меня труп упал, парень один. Все пальто на мне пулями посеченное, а я осталась живая, еще женщина одна. А я осталась жива, еще одна женщина, дитину убили. Під нею сховала вона лягла і під нею дитятко положила під себе. Убили, а вона осталася у косах, у дулі за у косах пуля і осталася жива. Запалили вони хату. Горить хата, дихать нам ні. Не... Подожгли вони хати, Горить хата, Дишать нам нічим, падає криша. Я тільки встаю, я подимаюсь, німець проти мене і за окна ложись і улыбається дівчину вбили, поранили у ноги, кричала, мамочко, рятуй мене, горіла жива, кров лилась річкою, а хто ж її спасе, як ми всі були ранені і негодні. Люди йшли так, наче ми повинні йти на смерть. Люди йшли так, вроді ми повинні йти на смерть, всі мужественно, тільки грустно дивилися в землю. Всі йшли на смерть. Ticho i spokojno, a diti mali vopše, halas buv sumnej. Kričali, oj, mamočko, ratuj mené. зараз памятник тоже было людей здесь где сейчас памятник было много людей люди кричали потом мы выехали за село и я увидел как горят казары мне тогда уже было четыре года а потом мы жили в Иржавце, рядом здесь и когда я шел с братом я увидел как утка вела учат мне это напомнило организованный цепь немцев то есть та самая цепь, которой оцепили людей, они все по форме были одинаковые. То есть та сама цепь, которую она цепляла людей, они были все по форме, все одинаковые. Я все время, когда смотрю на солнце, вижу, как горят казары. А тут была яма, около памятника, картошку баба там выбрала. Вот здесь была яма, где баба картошку выбирала. И эта яма с кровью человеческой целый год стояла, не засыхала, не плесневала. Яма с кровью целый год. И люди сгорели, и кровь сгорела, коржами такими запеклась, и так это все и лежало. Я всю эту кровь видела, и всю семью свою видела, и помню все это. И когда уже вошли наши, и мы уже никого не боялись, ходили мы по пожарищу, трупы своих находили. Мы нашли половину отца, и от матери тоже. А из детей своих я только горсть пепла насобирала. И как пришлось уже нам, вышли наши, да мы уже не боялись, такие как солдаты вышли. chodbách. Chodili po pečišťach, svoji trupy nachodili. Tak i z baťka, no tak, polovinu baťka našli. I, i z mater. A z detej ja tíky v nosovičok popelu nazbírala. To sa moja dievočka, jak upala tak do hory, tak ručky i vse. I ja jeho vse pribrala. A potom, uranci, jak prídeš roz svoju, pripadajú tak od pečatok detiny. Чинить, чи, чи догорить, или вот так мы делали да, а а отпечаток. Знали, где кто присыпал к нему. Сгребали, а тот отпечаток, как он горил в землю, как они погорили, так и с ним. Так вот отпечаток, как падала людина, как она отгорила, куда рука лежала, куда же и пятый. Это стать ебалюбием, что человек догорил. Полным-полно людей нагнали во двор. До да час потом в сарай загнали. А мы стоим. А четка моя и говорит. Вот уже у Павла Корнеевича всю семью выстрелили. Но я говорю мужу, пусть нас тоже убивают, хоть сзади, чтобы мы и не видели. До прирезка туда могила, так он и говорит, он устань, побачь, как козар горит. Дети завели плакать. Дети начали плакать. Мы домой хотим. Мы своего борща хотим. Мы на свою печь хотим. А потом уже часов пять, нет, ну, где-то часов в шесть, приходит полицай и говорит, вы будете арестованы. А тогда входит второй полицай и говорит, вы свободны. Приехал немецкий офер и сказал, наши солдаты на шнапса, и казары сожгли ошибочно. Село горело наше долго. Село наше горело долго. Мы на четвертый день, когда пришли в село, хоронили мать, которая была полусгоревшая. Везде стояли одни пепелища. По всему селу стояли одни кресты. Хоронили там, где их находили. По всему селу стояли только одни кресты. Голова был Первым председателем колхоза был фронтовик Савосько Степан Матвеевич. Помощь оказывали нам все соседи. Кто лошадь даст, кто воз, плуг. плуг, Сарай загоняли людей, вот так вот, загонят и прострочат. Люди попадают и снова загоняют. И так вот под самую крышу, одни трупы. Ну, были там и живые. Из этого сарая выскочил, он сейчас уже парализованный, стал он вылазить, а дочь услышала и кричит, тату, ты жив, жив, вытяни и меня. Так он из-под этих трупов, за руку ее, чуть руки не оторвал. Вытянул ее. Хата горит. Я выскочила из хаты, не знаю, куда деваться. Пробежала за хатой, через дым, и выскочила на огород. А там у меня была яма. И я упала туда и пролежала там трое суток. А потом меня нашла женщина из соседнего села и вытянула меня из ямы. А братов син, хлопчик, брат тут убитий, і і, і, і жінка, а хлопчик остався. А хлопчик каже, дядюш, забери мене. До квініха ж троїх, братового хлопчика і своїх двох, а жінка вбита. І вивезли вони оттуда, а потім вже приховались, ну і цей час вони ж і живі. Хата горить, я вискочила з хати, не знаю, де діти. Вони стоять з зружень коло мене близько. Ну, Я повернулася поза хатою, поза димом і вискочила на город. Вискочила на город, а там була яма у мене. Я туди впала і там лежала троє суток, вилежала, а потім знайшла мене людина, чужая друга села, і мене від ти А я потім ночі вже добралася до чужого села. Моїх двоє дітей, так. Моих двоих детей их, еще вечером сестра. пришла сестра и забрала их. Одной семь лет, второй три года. И сестра забрала их к родственникам. И там их всех и побили. Уже немцы въезжать в село, так мы уже не знали, где нам деваться. Ну, сестра пришла, так они за ее отчепились, и она забрала детей до, туда, до батьков. И там их побили. А вот и брат, стояв за одеждой, одежда висела на вишалке, а хаты переходные. Так они, как вышли в хату, так сразу убили батька. А немцы, Мат... как вошли сразу в хату, убили а сразу мой... отца, а, мать, а... младшего брата. А они детей моих, так 7 лет девочки, стоит и просится, дядя, не убивайте меня. И зубками кусает тело на руках выкусывала на себе тело. А младшая бежала за ней и их вместе одной пулей и пронзила насмерть. А младшая бегла. За ей, их разом одна пуля и пронизала. Та упала до горы девочка. А та не цепала меньшенько. а старшая, что просила, так до горы упала. Ой, страшно, страшно суд был, пережили, страшно, страшно. Не можно, 40 год, а начали вчера. А начали вчера. Ой, Господи, ой, Господи. Страшно было, но... Ой, не можно, ой, ой не можно, ой, жить никогда. Ой, розказати. рассказать, и остаться одной души, без никого, без ничего. Даже и соседочек не было, и родины не было, и никого не Ой.